Привет, друзья! Сегодня у нас какое число? Ну, будет в дате по видео. Вот такая вот у нас погода сейчас. Это не просто сейчас, а она началась еще, когда я ходил в ночевку. Вчера вот так вот начал лететь дождь, ветер. Вот. И, в общем, такая погода нелетная. Вот. Мне нужно было смотаться в аптеку, чтобы ребенку купить лекарства. Пришлось заказывать. Сейчас должны, попросил привезти. В общем, не должны, а просто попросил. Я всегда ко всему отношусь с таким вот уважением, когда мне помогают. Вот, должны привезти, потому что колесо на машине лопнуло. Какой-то гвоздь наехал на мое колесо. Вот, и, в общем, оно спустило. И нет у меня сейчас желания вообще возиться с колесом вот в такую погоду, потому что идет дождь. Вот сейчас пока его накачаю, а не спустит ли оно, пока я доеду. Мне нужно будет накачать, подождать, посмотреть. Ну, в общем, это в процессе. Друзья, вот такая вот у нас погода. Вот, ветруган, дождь сильный, такой косой прям, идет холодный. Вот. Сейчас я смотрю, ага, вот попало мне на руку. Ну, не в фокусе. Ладно, бог с ним. Вот, никуда не хочу. Значит, смотрите, все растаяло. Вот, зима у нас отступила. Осталась такая осень. Ну, все равно холодно, противно на улице. Вот, нечего сейчас вылазить вообще. Значит, насчет того, что писали по моему состоянию. Вот, сейчас у меня давление 85/55. Вот, не дотягивает никак до моих нужных амплитуд, так сказать. Сейчас мне прописали горячий чай. Вот, но, как я написал в одном из комментариев, что не могут же они мне коньяк 20-летний прописать, поэтому придется опуститься во все тяжкие. Вот, буду, значит, самолечением заниматься. Вот, в такую погоду как раз все соответствует этому. Это не реклама там спиртных напитков, просто, ну, для здоровья, так скажем. Вот, спасибо всем за внимание, друзья. Вот такая вот у нас ситуация. Вот. Всем пока-пока, друзья.